Всем привет, дорогие друзья! Это мой мир Майнкрафт. Опять я его обновил. И как я его обновил, вам понравится. Ну, то есть прикольно. Он стал крутой. Если сейчас картинка вам кажется не очень привычной, это не беда. Ничего страшного. Это, мне так удобно показывать вам. А перед началом этого ролика я хочу вам кое-что сказать. Что, я хочу задать вам вопрос. Если комментарии не будут отключены, напишите в комментах, куда девать вот эти вот доспехи. Вот этот доспех, вот этот, часть его можно сейчас. Вот такие доспехи алмазные. Ну, не очень алмазные, но это не важно сейчас. Вот такие вот доспехи от Леле. Это от Леле очень качественные, хорошие доспехи. Куда мне девать? Я вот вас спрошу. Ну вот это тоже качественные доспехи, но они не того цвета, но цвет нормальный. Это от Ледуо, тоже неплохая компания. Вот такая вот кирка от Леле, хорошая. Не знаю даже, куда бы ее использовать. Пишите в комментах свои предложения, если они не будут отключены. И вот такие два меча. Один меч, правда, синеватый, но пофигу, не обсуждается. Неплохой меч и золотой. Куда бы их использовать? Хз. Вот я и думаю, куда их использовать. Если у вас появится идея, говорите. Ну а мы приступаем к нашему видео. Так, сейчас я камеру пододвину вот так. Дело в том, что изменился мой мир Майнкрафта. Он стал такой более классный. Вы уже видите. То есть обновилось тут все. Начнем мы, скорее всего, например... Нет, не изменилось ничего на вот этой части. Маленькие микроскопические элементы только изменились. А вот эта часть изменилась, капец. На ней дофигища всяких новых элементов появилось. Если микроскопические, то тогда обсудим их быстренько. В общем, вот такой вот цветочек появился. Алекс обновилась. Тут. Она скачет на толстой свинье. Видите, какая она тощая. Ой, толстая. Фу ты. Вот тощая свинья. Вот, она ест мало. То есть она ест в меру. А вон та свинья, которая такая толстая, вот она ест много. Вот такая вот жирная свинья. И Алекс на ней скачет. Вот такая вот Алекс. От Леле, кстати. Она покачественнее, а ту Алекс я убрал. Появился челик, который... Кстати, не дорассказал про Алекс. Ой, безногая, боже. Насилуем свинью. С палочкой и с яблочком золотым. Возможно, это дела Алекс. Алекс богатая и накормила свинью. Вот свинья и переела. Вот тут появился челик, который покупает что-то у жителя. Возможно, он себе, например, там покупает оборудование, потому что, как он без оборудования? Ничего. А то он какой-то голый. Не голый, а без оборудования. Какой-то обычный. Тут также зомби, заборчик поставлен. С шахтой ничего не изменилось. Вот объяснять не буду, потому что ничего не изменилось. Тут появилось побольше цветочков. Цветочек. Ой, блин, я все заспойлерил. Вода пролилась. Короче, с цветочками не будем обсуждать. Что нам обсуждать цветочки? Появилась вода, то есть
ее побольше стало. Так я и до этого мог так сделать. Но что-то я совсем забыл про водяные пластины. По-моему, у меня даже еще осталось. Ну, не знаю, зачем они мне нужны. Ну, ладно, пусть будут. Вода нужна все-таки, я ее провел тут. Хоть маленький ручеек, но пусть будет хороший. Нужен игрокам. Вдруг пить захотят. И самая интересная часть вот на сегодня это вот. Как бы вам ее показать? Ой, блин, скелет упал. Так, сейчас я прицеплю его обратно. Вот что тут изменилось. Смотрите. Тут ферма увеличилась. Появился сундук, в котором лежит еда. Какая-то трава, грибочки, там цветочки. Травка вкусная. Ее кушают свинюшки, а также овечки. Тут побольше стало растений, то есть тыква растет. Ну, морковка, все это вот это лечебные травы были. Лечебная трава еще одна растет. Забора побольше появилось. Фух, я уже устал держать. Фух. Да, заборчика побольше появилось. Да, сундук, конечно, у меня не очень экономичный, но это золотой, он прикольный. Тут еще появилось. Тут довольно мало элементов. Да, я, может быть, что-нибудь добавлю. Тут также Алекс ходит, что-то делает. Столб, просто увеличился. Не увеличился, как бы поставился на много блоков. Цветочек рядом с блоком, рядом с этим, со столбом. Вот тут цветочек, тут такой неэкономичный. Земля неэкономичная. Ну ладно, пусть будет. В общем, я уже показал, что тут изменилось. Кстати, это там оно внутри не заполненное. То есть я не стал заморачиваться. Заполнять мне не надо было. Зачем мне тратить блоки, если и так у меня их мало осталось, вот этих земляных? Или у меня вообще не осталось? Да, по-моему, у меня вообще не осталось. Я все истратил на мир Майнкрафта. В общем, сейчас мир Майнкрафта... Ой, подождите. Батюшки, я же еще не показал. Вот, смотрите. Сейчас опять мне придется тратить силы. То есть опять поднимать мне придется. Изменилось вот что. Ой, как бы вам показать? Не знаю даже. Сейчас покажу. Вот так, конечно, не очень удобно. Вот. Вот малыши какие-то, родственники, они играли с моим миром Майнкрафта. Я не заметил. И поэтому вот что они мне тут натворили. Мне пришлось его изменить. Потому что, смотрите, вот видите, другая постройка. То есть тут вот такие древесные блоки. Ой, деревянные. Ну и тут изменилось. Такие изменения у меня вот появились. Но это вообще мелочи. И вот пришлось. Не потеряли вот эту часть башни. Это, конечно, печально. В общем, вот так вот печально. Сломали мы мир Майнкрафта. И пришлось его заново чинить. Ну, на этом все. С вами был Валерка Зубик. Подписывайтесь на канал, а то подписчиков вообще нету, и просмотры снижаются вообще. Что-то раньше были активчиками, а сейчас стали вообще не активчиками. Хотя я интересные видосы выкладываю, даже монтирую их. Короче, всем пока. Удачи.